Всем привет! Так, трусики мне не надо показывать. И сегодня я вам покажу, как происходит все в моей жизни. Только это будет не жизнь, а игра. Так вот, я беру свой багаж и выхожу. И всегда врезаюсь в эту стенку почему-то, когда я выхожу из дома. У меня стенка на выходе больная. Ну, я так называю, потому что я об нее стукаюсь. Так, ну тут этот разозлился. Давай с тобой поговорим, что случилось. Я, похоже, кого-то ударила? А нет, фуф. Девочка из нашего класса. Так я сейчас быстрее всех побегу. А может, полечу. Я тут умею летать, по секрету вам скажу. Ну, все реагируют на это нормально. Нормально. Но жаль, что не в жизни. Я умею летать. Так, ну все, я, короче... В смысле? Я что, не туда зашла? А, я поняла, я же не туда зашла. Ну, сейчас надо мне туда будет повернуть и идти, ну, туда. Или я на другой этаж зашла. Так, это туалет. Ой, мамочки, не вылетай. Ой, все, извините, пожалуйста. Нет, так немножко заглючилось. Ну, я не знаю, где, короче. Что меня сильно заглючило. Я бы не на своем этаже поняла. Я хотела прийти первой, приду последнее. Я на первом этаже была, что? Нет, я была на втором. Как это случилось? В моем классе еще никого нет. Фух, я успела. Ну, дай мой портфель. Ну, как-нибудь. А, я не могу забрать свой портфель. Почему так? Вот, давай pictures. Бак, не знаю. А в нашем классе никого нет. Никого нет. А, не, я первая. Все, я положу, меня не другая. Ой, мамочка, прости. А со мной ты не захотела. Я и твой тогда заберу. О, Даня, привет. Даня. Даня, о, привет. Все, Даня. О, я села с Даней, видимо. Он куда? Зачем ты садишь на парту? О, Андрюх, привет. Андрюха, чуть не поняла. Ну и ты пернул, ну и чё? Ну смешно ж было. Очень интересно было. А ты, кстати, из какого этого? А, ты из того класса. А я не знала. О, привет, Анька, Анька, Аня, Аня. Аня, Даня. Аня. Смешно. Пока. О, привет. Женька, что делаешь? О, Полина, ты что, очки начала носить? Ого. Давайте возьмем. Ой, все, побежали, побежали, побежали. Полетели, полетели, полетели. Все нормально на это реагируют, что я сейчас занесу куда-нибудь на крышу. О, уже 50, а, не, пошли со мной. Мне скучно одной идти.
Да, я такая сильная, поправьте. О, ну охранник у нас. О, здрасте, я человек нашел, ничего страшного ведь. Я ничего, все нормально. А, ну ладно. Просто сейчас опоздать могу, но я не хочу опаздывать. Вот не так? Ну ладно. Все норм. Ой, мамочки. Ой, оно в стене застряло. А, не, прости. Ох, ее надо вот тут отнести вот тут. Мюзик, блин, я застряла. В класс, бегом. Даже училка еще не так. Это моя младшая сестренка. Знаете, что такое? Кто вообще кушать? Я кушать хочу. Кому она там махала, мне интересно. Вон эта девочка, ну, вы не знаете. Ну, вот эта блондиночка. Ну, вы знаете. О, давайте с Олей поздороваемся. Привет, Оля. Как дела? Очень какая ты хорошая. Так, мы не можем дождаться учителя. Его нету. А, это похоже, я ее убила. Ну ладно. Вот где она? Ну ладно. Так, подождем ее. Ее долго нету. Ее очень долго нет. Давайте тогда со всеми поздороваемся. Привет. А тут кто? Тут никого, что ли, нет? О, швабра. Давай тебе я к швабре выкину. Ну, ладно, не хочешь, как хочешь. Так, привет. О, Каринка, привет. Че на меня так смотришь? Что, не знаешь ты меня? Давай. Она убежала. Я тут так-то. Таскай до кого-нибудь. Так куда он там убежал от меня? Так у них тут никого нет. 3-2. А у вас учительницы нету. Так, какую-то девочку забрала, не из вашего случая. Уже перемена началась. О, клево. У нас, видимо, тоже. Ну ладно. Хорошо, что училки не было, да? Ну что ты? Так, стоп, пошли ко мне в гости. Ну, ты же хотела в гости. Да, но не сейчас. О, здрасте, где вторая охранница? Вторая! Так, лучше отойти. Да? Ой, ребенок, прости. Заборчик-то какой у нас тут. Так, а ты что вышла? Иди.
на око. Не знаю, как это странно на последнее время. Так, что у нас тут есть? Такая хорошая мишка. Что это? К себе домой взять. О, а тут еще две эти есть. Мой котенок почему-то уехал. Не знаю, видимо, сбежал случайно. Немножко ошибся. О, вот тут я живу, смотри. Откройся дверь. Не могу дверь закрыть. Так, ты что мне тогда сказала? Я скажу, что это моя новая куколка. Опа! Здрасте! Ну ладно, до свидания, я спать. Вам тоже пока, всем пока. Вот, все.